Жажда приключений и новых впечатлений забросила меня в Пакистан. После 2 одиночных поездок в Непал я решил попробовать вариант похода в составе организованной группы. Как это было и что из этого получилось, смотрите в этом видео. Ну что, погнали! Так, первые кадры из Исламабада. Это вот гостиница, в которой мы остановились на ночь. Сейчас поедем куда-то смотреть экскурсию. Знакомство со страной началось с рынка Исламабада. Для человека, впервые столкнувшегося с этой культурой, неподготовленного, первые минуты, конечно, могут оставить яркие впечатления. Так, полное погружение в атмосферу Пакистана. Только местные. Я сейчас нахожусь в самом сердце Исламабада. Ощущение очень необычное. Мы идем группой 14 человек. И все на нас обращают внимание, здороваются, смеются, фотографируют. И вообще Исламабад это не про туристов. Короче, колорит зашкаливает. Даже простая прогулка по улицам города может превратиться в квест. Уже через какой-то час перестаешь наслаждаться этим колоритом и начинаешь представлять, каково это было бы жить здесь на постоянной основе. Но слава богу, Исламабад для нас был лишь пунктом сбора. Впереди нас ждали горы Каракарума и их преддверие, город Гильгит на самом севере Пакистана, куда мы вылетели на легкомоторном самолете. Сейчас покажу вам, в каком заведении мы завтракаем в Гилгите. Это вот такая лепешечка и яйцо. Стандартный завтрак в Пакистане. Очень аутентичное заведение. И вот мы уже на самом севере Пакистана, в сердце региона Гильгит-Балтистан. Короткая ночевка в Гильгите и переезд к точке старта первого трекингового дня. Здесь же состоялось мое знакомство с Каракарумским шоссе. По ходу маршрута сделали короткую остановку, чтобы полюбоваться, как сквозь ущелье несет свои воды величественная река Инд. Итак, на 4 джипах мы отправляемся к началу старта нашего маршрута. У нас самый безопасный джип, потому что у нас находится вооруженная охрана. В 2013 году здесь произошел чудовищный теракт. Боевики расстреляли группу альпинистов в базовом лагере Нанга-Парбат. Погибло 11 человек. С тех пор Северный Пакистан на долгое время был закрыт для путешественников. Наш сопровождающий с калашом – это одна из мер, чтобы сделать регион более безопасным для туристов. Нам предстоит два часа по горным дорогам в сопровождении очень интересных людей. Let's go! Let's go. Yes. Okay. Good. We are safest car. Путь к волшебным лугам лежит через дорогу смерти. Свое название получила она не просто так, входит в топ самых опасных дорог в мире. Опасность же заключается в том, что покрытие ее из гравия, никаких ограждений нет, очень узкое, постоянно присутствуют оползни, сходы снежных лавин, страшный гололед. От всего этого автомобили легко падают вниз. Дорога до сих пор обслуживается старым дедовским методом – киркой и лопатой. Двигатель. Вот. Там у нас обрыв. Поездка, надо сказать, комфортная. Пакистанская.
долгожданный момент. Мы наконец-то прибыли в точку назначения, откуда начнется наш уже трекинговый маршрут. Довольно изнуряющий, но полное впечатление день. Начали в Исламабаде, 2 часа на самолете, 1,5 часа на самолете, потом на автобусе и 2 часа валидольного путешествия по серпантину. Сейчас мы планируем подняться на 3400, где будем ночевать. Вот. Ну как? Проехали с ветерком немножко, пару часиков. Ну, по типичным пакистанским дорогам с кем не бывает. Куча джипов. Так, вся наша группа в сборе. Welcome to Fairy Meadow. Ну вот приблизительно так и выглядит трекинг в Пакистане. Первый день, первые 20 минут. Впереди предстоит увидеть много чего интересного. По мере возможностей постараюсь показывать и делиться. Этой дорогой проходят все экспедиции, идущие на покорение вершины. Так, первый привал. Нанга Парбат занимает 9-е место в мире с высотой 8126 метров над уровнем моря. Предельно сложное для восхождения. Именно на этой горе Райнхольд Месснер, один из самых знаменитых альпинистов в мировой истории, совершил свое первое гималайское восхождение в 1970 году. И хотя формально оно было успешным, его омрачила трагедия. Во время спуска погиб в лавине его родной брат. Так мы достигли финальной точки первого дня маршрута. Зипоид на высоте 3200 метров, набор высоты почти что 600 метров. В общем, очень мне напомнило восхождение, подъем до Намчи-Базар в Непале. Вернулись те же самые ощущения. Позвольте мне провести экскурсию по лоджии в Пакистане, Fairy Meadow. Надо сказать, что очень здесь все приятно. Ковер на полу. Все отделано деревом. Вот 2 такие большие кровати, где мы спим с соседом. Очень приятное место. Печечка, но она не работает. Здесь вот свои шмотки я разбросал. И самое главное, здесь есть свой персональный туалет и ванная. То, чего я не видел в Непале за 2 поездки. Ну, прямо, скажем так, люкс. Но самая фишка этой лоджии, что когда выходишь из нее, ты видишь вот такой небольшой прудик. И вот такенную красоту. Нанга Парбат. Такие домики, где мы все расположились. Мы сейчас очень вкусно позавтракали и буквально через час выдвигаемся в радиалку с хорошим набором высоты, возвращаемся в эту же деревню. Вот, я полон сил, потому что очень хорошо сегодня выспался, прям за последние 2 дня спал по 2-3 часа, сегодня, наверное, больше 10 часов, поэтому полон сил и энергии, сегодня предстоит потрясающий день. Вот здесь у нас идет девелопмент, строят лоджии. Это пакистанцы готовятся к наплыву туристов в будущем. Место на самом деле прекрасное. Итак, выдвигаемся на маршрут. 2-й день. Прекрасная погода, прекрасное настроение. Все бодры, веселые. Я тоже в прекрасном расположении духа. Первая часть маршрута предстоит через еловые леса. Так, сейчас покажу, как готовится еда местная.
Чаек вкуснейший. Найс. Так, наша стоянка в Ferry Meadow закончена. Сейчас мы спускаемся в долину. Запах здесь просто потрясающий. Свежо, пахнет сосной. Вся дорога с обеих сторон усыпана зарослями облепихи, шиповника. Наши джипы нас уже ожидают. Сейчас предстоит 2-часовой хардкор вниз. Дорога смерти осталась позади, и вот мы уже мчимся по шоссе к началу нашего следующего приключения – трекингу к базовому лагерю Ракапоши. Остановились в таком довольно приятном местечке, которое называется Минапин. Говорят, что здесь отдыхает элита пакистанского общества. Но место действительно приятное. Самая крутая вещь — это то, что здесь есть горячая вода. Выдвигаемся в базовый лагерь Ракапоши. Предстоит довольно трудный день. 9 километров в одну сторону, 9 обратно, 18 километров с набором высоты 1500 метров. Все, возвращаться будем, скорее всего, уже по ночи. Заросли конопли. Здесь она растет кругом. Полтора часа на треке. Полет нормальный. Набрали около 500 метров уже. Сделали пару остановочек. Очень прям жарко. Надо пить много воды. Изнуряющая жара. Но набор высоты такой плавный, пологий. Здесь нет резких ступенек, а просто вот такой небольшой уклончик, но все время вверх. Небольшой привал на высоте 3000 метров. Еще 200 метров небольшой наборчик на вон тот гребень. И это будет программа минимум на сегодня. Итак, последние метры подъема. Сейчас посмотрим на то, ради чего мы поднимались целый километр. Давайте. Балдежи, да? Захватывающий дух панорама ледника Минапин. Забегая вперед, скажу, что это был самый незабываемый момент всего путешествия. Нахожусь на высоте базового лагеря Ракапоши, на высоте 3400 метров. Мы все-таки дошли. Еще 20 минут отдыха, и мы начнем спуск. Долгая дорога домой, сюда мы поднимались 5,5 часов.
Пару слов про гору Ракапоши. В 2020 году за восхождение по южной стене 2 японских альпиниста были удостоены высшей награды в альпинистском мире – золотого ледоруба. Особенностью восхождения на эту гору является большой набор высоты. От базового лагеря до вершины 4 км по вертикали. Для сравнения, от ледника Кхумбу до вершины Эвереста всего 3,5 км. Сейчас покажу, как живут местные пастухи. Их быт, так сказать. Вот здесь они проводят время. Заправились водичкой на этой равнинке. Пофотографировались с пастухами. Очень приятные пакистанцы. Они с нами фотографировались, мы с ними. Осталось не так уж и много, всего 500 метров. Чувствую себя нормально. Немножко побаливают колени. Но так все хорошо. Идем в сумерках. Какая интересная коряга. Нам еще пилить и пилить 400 метров вниз, в долину Нагар. Вот мы прибыли в наш отель-лоджию. 10 часов на маршруте. Машина-геймер показывает почти что 39 тысяч шагов. О, чувствуется прям, как будто марафон проезжал. Сейчас поужинать и принять горизонтальное положение. Вот все, о чем я мечтаю. 1400 шагов, метров вверх, 1400 метров вниз. Говорят, что хозяин этого места прямой потомок Раджи, королевского рода. Все хотят с ним сфотографироваться. Я его лично видел один раз только мельком. Вот, очень известная здесь личность. Если бы не падение монархии, он бы правил этим регионом. Ну а вот наш автобус. Загружаемся и выезжаем в Каримабад. Вот мы уже почти готовы к отправке. По коням. Мы находимся в долине Хунза, ее столице, в городе Каримабаде. Когда-то это было центром королевства независимого. Сзади мы видим крепость. Княжество Хунза было одним из нескольких независимых государств-княжеств этого региона до присоединения к Индии и, соответственно, до вхождения в состав Пакистана. Здесь можно посетить форт Балтит. Форт занимал стратегическое положение в долине Хунза. Военный гарнизон контролировал транскаркаромскую торговлю между Южной и Центральной Азией. Правители Хунзы использовали крепость в качестве своей резиденции до 1945 года. С местным гидом мы посетили все 3 этажа и большинство самых интересных помещений форта. She brought with her carpenters, masons, and other craftsmen. Wheat grain for spices. The black stone slab is for cooking the chapati on it. Еще погуляли по улочкам старого города Каримабада. Время здесь как будто остановилось. Выглядят они так же, как лет 300-400 назад. Nuts. Yeah. Okay. So it's nuts and apricots. Yeah. You can taste them if you want to. This is clean. Can I take one? Sure. Okay. You taste them. And when will the season ended? В Каримабаде я впервые в жизни попробовал напиток из абрикосов. Вкус просто незабываемый. Мне стало так любопытно, что я даже сходил и пообщался с людьми, которые готовили нам напиток. Абрикосы здесь самый почетный и любимый фрукт. Едят во всевозможных вариантах. Есть даже поговорка: женщина Хунза никогда не пойдет за своим милым туда, где не растут абрикосы. Лезем вот на эту интересную вершинку, откуда должен открыться прекрасный вид на Каримабад.
долине, пробивая себе дорогу меж скал, течет река Хунза. Кайфовое местечко. Отдохнули, скушали арбузик, дыньку, сделали групповую фотографию. Сейчас еще немножко здесь полюбуемся видами. Сегодня мы выдвигаемся на трек, который называется Rush Lake. 3 дня, 2 ночевки в палатках. Сейчас группа находится с портерами, распределяют вес. Тоже очень интересное мероприятие. Сейчас попытаюсь туда сходить и показать, как это происходит. Ну, а ночь мы провели вот в этом милом домике. Последнее комфортное жилище. Сейчас проведу экскурсию по небольшой лоджии. Вот так она выглядит. 2 кровати, на полу ковры. Очень прям красивый потолок. Мне понравился. Мой рюкзачок. Электричество, правда, работает нестабильно. И вот такая приличная ванна с туалетом. Все в плитке. Горячей воды, правда, нет. Так, готовимся к выдвижению. Весь груз уже распределен между портерами. Я пропустил момент войны портеров за работу. Вот те, которые остались, это те, которые либо получили работу, либо нет. Я даже вот не могу сказать. Наша огромная банда наконец-то двинулась. Количество людей вместе с портерами тянет на настоящую экспедицию. Сейчас пойдем через вот эту страшную марену. Все кругом мокрое, влажное, скользкое, движется. У нас здесь валидольное преодоление небольшой расщелины. Просто реально стрёмно. Это реально стрёмно. Ну вот мы и преодолели марену. Ушло больше часа. Слава богу, все целы, живы и здоровы, потому что местами было это очень небезопасно. По ребрам через расщелины прыгали. Фу. Сейчас отдохнем немножко и двинемся дальше. Безжизненный край. Только лед, камни, ни травинки. Пересекли очередную марену. Но она была попроще. Остановились на небольшой перевал-перекус. Еще 1,5-2 часа. И мы достигнем точки, где будем разбивать лагерь. Чувствую себя нормально, ничего не болит, наслаждаюсь походом.
вышли на очень красивое плато. Здесь можно снимать фильмы «Звездные войны». В 3 часа дня, полет нормальный. Группа наша очень сильно растянулась. Вижу только одного впереди и одного человека сзади. Это место просто фантастическое. Невероятная красота. Вот это да, оно мне будет сниться. Вот ради таких моментов я и езжу в горы. У-ху! Вот мы прибыли на место стоянки. Портеры уже здесь. Сейчас будем ставить палатки. Вот уже кто-то начинает. Классное место. Ручеек. Вода есть. Вот моя палатка. Nature Hike. Здесь очень комфортно и уютно. Палаточный городок растет. Да, вон она торчит. С твоей стороны. Какие все красивые, разноцветные. Устроился в своей палатке. Могу сделать мини-экскурсию. Значит, вот здесь у меня шмоточки. А здесь у меня техника. Здесь у меня еда. Спальник. В тамбуре ботинки, вода, мешок. Здесь еще и я, собственно говоря. Очень уютненько, тепло. Я спальник еще даже не расправлял, но мне здесь тепло. Вот, так что не замерзну. После ужина все собрались погреться у костра. Местные ребята таскали откуда-то кучу хвороста и разожгли приличное такое кострище. Вот так в теплой, дружественной и веселой атмосфере с танцами и прошел наш вечер. У костра долго не засиживались. На завтра предстоял ранний подъем и трудный ходовой день. Сегодня был ранний подъем в 5 утра. Позавтракали сублиматами, попили чайку и через 5 минут уже выдвигаемся. Сегодня обещает быть самый трудный день, потому что большие высоты, холодно, идем к Rush Lake и назад. Палатки остаются на месте, слава богу, значит не надо тащить много лишнего груза. Вот, так что идем налегке. Силы будут, поднимемся на Push Peak. Мы готовы к выходу, буквально с минуты на минуту стартуем. Начался подъем прямо от лагеря. Идти с самого утра прям
такую гору немножко тяжковато. Ну ничего, разойдемся. Главное продышаться. Высота 3600, уже набрали 500 метров по склону. Ну, подъем идет нормально. Я остался в совершенном одиночестве. Группа быстроходов, не останавливаясь, пошла вверх. Группа быстроходов где-то внизу. Так что продолжу восхождение в одиночку. Вообще сегодня должны дойти до 4700, это Rush Lake. Вот такой вот подъемчик. Почти километровый. Only 10 minutes. 10 minutes? Yeah. Easy. Высота 4100 метров. Самочувствие нормальное. Дальше будет пологий участок. Продолжаю подъем уже в полном одиночестве. Где-то 4200. Вот сейчас начинает чувствоваться влияние высоты. Так, дышится не совсем легко. Темп такой уже не могу держать, довольно быстрый. Фу. Группа ушла вперед. Ибо я останавливаюсь, иногда делаю фотографии, видео снимаю. Ну, получил даже небольшую дезориентацию. Где-то в каком-то месте потерял крышечку на объектив фотоаппарата. Очень жалко. Ну вот мы дошли до озера Rush Lake. Высота 4600. Конечно, погодка не радует. Снег, жуткий холод, ветер. На пуш-пик не пойдем. Ну, по крайней мере, я точно не пойду. Есть у нас один человек, который собирается сюда сходить. Вот. Как самочувствие? Отлично. Пойдешь на? Конечно. Хорошо, удачи. Сейчас покурим, пойдем. А мы У назад. меня самочувствие, что я не пойду. Да, у меня тоже такое. Sir, this good time between. Eating, yeah, good. Cool. I need to put some energy as well. Как самочувствие? You don't cold? No? Тань, как Hot самочувствие? Нормально? Протеиновые батончики. Беларусь. Перекусили, сделали фотографии и отправляемся домой, в базовый лагерь, тем же маршрутом. Возвращение домой. Здесь даже и не видно высоты. Ты Марса видел, я слышал, да? Ну там вот наверху. Ну, блядь, его бы сфоткать. Он... Фуджи, это не твое? О, я только думал, кто-нибудь может найдет. Спасибо. Похоже на жилище пастухов. Начал спуск к палаточному лагерю. 800 метров по вертикали вниз. О, видимость так себе. Буду спускаться по чуть-чуть. Очень медленно продвигаемся. Но аккуратненько и осторожно. Главное безопасность в горах. Ну, уже почти спустился. Осталось где-то метров 300. Вообще не спешу. Наслаждаюсь видами. Туман чуть-чуть рассеялся и стал виден ледник. Поэтому не спешу в лагерь, потому что там делать нечего. Так, я проснулся. Сейчас покажу вам
Такая красота случилась этой ночью. Нас засыпало снегом. Настоящая зима. Не замерз ни капельки. Уютнее, чем в отеле или в лоджии даже. Сейчас еще полчасика, будем завтракать. И часов в 9 часу начнем уже последний спуск в долину. Сегодня наш последний трекинговый день. Дальше только туристическая программа остается. Вот. Но утро просто великолепное. Лагерь собран. Без пакетика нет. Скоро отправляемся. Двинулись в путь, двигаемся небольшой группой. 3 человека с проводником. Это место похоже на большой японский садик. Такие камни, песок, елочки. Сейчас прошли около 6 километров. Темп просто бешеный задал наш проводник. Можно переходить на бег трусцой. Нам осталось перейти только ледник. И все. Фиш! Thank you. Ну вот мы и пришли. Конечная точка нашего маршрута для трекинга. Заняло чуть больше 3 часов, 25 минут где-то мы пересекали ледник. Было там пару валидольных моментов. Я просто не доставал камеру, это было небезопасно. Все. Дальше идем отдыхать. Загружаем баулы. Прямо так распогодилось, что не хочется и уезжать. Открылись пики гор с одной стороны и с другой стороны. Это озеро Ат-Табат было образовано в результате схода сильнейшего оползня в январе 2010 года. Мы не могли проехать мимо. Дальше произошел небольшой сюрприз, незапланированный подъем на точку, откуда открывается великолепная панорама всего озера. Решил остановить подъем, потому что нет нормальной обуви, нет трекинговых палок. Тут реально очень опасный склон. Гиды тоже, оказывается, их не ходили, поэтому вышел небольшой такой сюрприз. Вот. Отсюда тоже открывается прекрасный вид. Сейчас немного отдохнем и двинемся назад. Оказался таким самым экстремальным подъемчиком.
спустились. По высоте получилось 500 метров, но очень крутых. Резко вверх и потом резко вниз. Пару таких реально сложных участков. Два участка еще спускаются, но в целом, слава богу, все живы-здоровы, потому что местами было реально так опасно. Сейчас продолжим нашу поездку на автобусе. Вот, нагуляли аппетит. Сюрпризы на этом не закончились, потому что нас еще ждала прогулка на катере по самому озеру. Следующей нашей остановкой по Каракарумскому шоссе стал подвесной мост Хусейни. Считается одним из самых опасных и страшных мостов в мире. В отдельных рейтингах стоит на первом месте. Идем по подвесному мостику. Не очень это и просто. Ножку поставил и до свидания. Welcome to Hunza River. Мостик пройден. Нервишки так пошаливают, когда по нему идешь, а местные его пересекают несколько раз сзади. Наградой для тех, кто пересек мост, является порция острых ощущений и великолепная панорама реки Хунза. Здесь она очень широкая, но окружающие горы великолепны, как всегда. В ветреную погоду я бы по этому мостику точно не решился пройти. Мчимся дальше по Каракарумскому шоссе. Эта дорога – выдающееся достижение строителей. В суровых условиях высокогорья, где нет жилых поселений, было проложено 1300 километров с огромным числом мелких мостов и тоннелей. Дорогу строили больше 12 лет и стали полноценно пользоваться с 1982 года. Ну а нас дальше ждал еще один сюрприз – ночевка у гостеприимных местных жителей в ваханской семье. Всей своей совсем не маленькой группой мы разместились в гостях у старейшины поселка в самом главном помещении дома, прямо на полу. Нас угощали традиционными блюдами местной кухни, которые не меняются здесь столетиями. Ваханцы являются одной из памирских народностей, населяют высокогорные территории испокон веков, занимаются земледелием, скотоводством, ремесленничеством. Сегодня расселены на ряд стран, это в основном Афганистан, Пакистан, Таджикистан и Китай. Объединяет их общий ваханский язык, богатая культура и традиции. Так, завтрак. Ого, сколько всего. Масло, какой-то пирог, чапати, вишница. У нас просто ломится стол или пол от еды. Собралась наша группа. Сейчас пойдем в местную школу. Посетим, посмотрим, в каких условиях учится местная детвора. Выращивают вот такую кукурузку. Кругом домики, слепленные из камней, глины или песка. Написано про девочек. Типа ЮНЕСКО и Агахан. Агахан это вроде бы Кариб. По принципу. Вот выходят ученики со школы, и вот такую картину они видят. Местные школьники боятся заходить в школу. Это школа уже для более взрослых. Он как раз показывал это. Девочки идут в школу. Мы тоже идем в школу. Дети, учителя, а нас вызвали к директору. Уровень грамотности населения в регионе Гильгит-Бальтистан больше, чем в среднем по всему Пакистану. Местные культурные нормы придают большой приоритет школьному образованию. Много внимания уделяется равному доступу к образованию для мальчиков и девочек. Также профессия учителя здесь – это очень почетно.
Ну вот, закончилась наша мини-экскурсия по местной primary school для младшего возраста и secondary, чуть постарше. Конечно, мы вызвали там полный хаос и перебой в процессе образования. Ну, в принципе, ничем не хуже, не лучше того, что у нас, по крайней мере, primary school. Как бы secondary, да, там уже есть как бы вопросы. Летим дальше по шоссе к конечной точке нашего маршрута Пакистано-китайской границы. За окном просто крышесносные виды. Ловлю себя на мысли, что мало где в мире можно такое увидеть, сидя в комфортабельном автобусе. Виды на такой высоте над уровнем моря подразумевают скорее автономные и нелегкие походы в труднодоступные регионы нашей планеты. Спасибо строителям Каракарумского шоссе. Ну, вот сделали небольшую остановочку по дороге к китайской границе. Открылись пики гор вокруг. Решили пофотографировать. Въезжаем в национальный парк. До границы с Китаем около 50 километров осталось. Прекрасная погода. Я нахожусь на Пакистано-китайской границе. Буквально вот 50 метров переход. Мы благополучно доехали. Высота 4500 метров. Погода прекрасная, потрясающая. Сейчас походим здесь, поснимаем яков, поищем снежных барсов, немножко отдохнем и отправимся вниз. Прямо за моей спиной находится уже территория Китая. Дальше не пройти. Вон пограничники с автоматами. И дальше мы и не собираемся идти. Перевал Хунджараб является самой высокой точкой пересечения границ в мире. Как и Каракарумское шоссе, был частью древнего маршрута Великого Шелкового пути. Возвращаемся обратно в Гильгит, где завтра утром нас ждет самолет в Исламабад. Последний раз наслаждаемся просто фантастическим зрелищем великолепных гор, не выходя из автобуса. До сих пор не отпускает. Здесь сходятся три высочайшие горные системы мира – Гималаи, Каракарум и Гиндукуш. Мы остановились, чтобы покушать яков, которых нам не удалось покушать вчера. Место называется Як-Грилл. Вот. Надеюсь, что нас уже ждут приготовленные блюда. Вот так выглядит кухня в местной кафешке, где нам должны приготовить бургеров с яком, с мясом яка. Что он делает? Стейк? Сейчас мы находимся в Гилгите, только что позавтракали в нашей гостинице. Сейчас ищем такси и отправляемся в аэропорт Гилгита, чтобы лететь в Исламабад. Вещи уже все на улице. Сейчас Игорь ищет, наш гид, такси. Что-то пока никто не останавливается, только. Так, вот мега Мазерати местная. Сейчас трамбовываемся. Ого, записали сколько всего. Наш багаж поехал на такси, а мы пешочком топаем до аэропорта. Тут всего 700 метров. Аэропорт Гильгита может принимать только маленькие самолеты. На таком мы и летим. Турбовинтовой АТР-45 производства французско-итальянского концерна.
Во время полета еще раз представилась возможность теперь уже с высоты в несколько километров посмотреть на цепи гор и ту же Нанга-Парбат. Во время полета капитан самолета буквально проводил экскурсию. Посмотрите направо, посмотрите налево. Исламабад встретил нас 30-градусной жарой. Наше путешествие еще не окончено. Сейчас мы грузимся и отправляемся в Лахор. Мы в Лахоре находимся почти на самой границе Пакистана с Индией. Вышли с автобуса и сейчас пешком идем к границе. Прошли целую кучу досмотров. Надеюсь, это было последний. И буквально осталось 100 метров до самой границы, где, собственно говоря, мы планируем посмотреть торжественную церемонию смены караула. Сегодня Вагах – это единственный населенный пункт, через который можно пересечь границу между двумя государствами. Начиная с 1959 года, буквально каждый день здесь происходит церемония спуска флагов. Ее проводят бойцы войск пограничной безопасности Индии и пакистанские рейнджеры. Ну вот и закончилось. Это настоящий трэш, как на футбольном матче Ливерпуль-Манчестер Юнайтед. Погружение в бурлящий поток ночного Лахора, культурной столицы Пакистана, было быстрым и внезапным. Не знаю, возможно ли привыкнуть к ритму этого города, или для этого здесь нужно родиться. Мечеть Баджахи, построенная в 1673-74 годах, с тех пор является главной достопримечательностью Лахора, стала последним достижением архитектуры периода Великих Моголов. Конечно, невероятная атмосфера, и это первый раз в моей жизни, чтобы так вот можно было ходить по мечети, можно сказать, по святому месту и в полном одиночестве. Здесь никого совершенно нет. Тишина и спокойствие ночной мечети особенно контрастируют с тем невообразимым бардаком, что творится на улицах города. Кругом толпы людей, сотни мотоциклов, сплошная какофония звуков. Жизнь просто кипит. Похоже на Индию, на минималках. Куча народа, утоливший, настоящий хаос на улицах. К этому, конечно, надо привыкать постепенно. Заваривают красиво. А можно мне просто чистую? Кульминацией нашей вечерней программы в Лахоре стал суфийский танец. Тема суфизма сложна и необъятна. Суфизм – это мистическое направление ислама. В основе лежит бескорыстная любовь к Богу, тоска по Нему и стремление сблизиться с Ним. Все эти мотивы стали отличительной чертой суфизма, придав ей мистический оттенок. Суфийский путь или тарикат – это путь, проходя который суфий очищается от мирской скверны и сближается с Богом. Танец – одна из практик суфия. Кружаясь словно в опьянении и вводя себя в транс, суфийский мистик таким образом приближается к Богу. Я рад, что удалось стать очевидцем этого мистического действия. По-настоящему уникальный опыт. Добрым утром, Лахор. Лахор не спит.
Прогуливаемся по улочкам Лахора. Конечно, развлечение на любителя, но мне нравится. Здесь все необычно. Гуляя по Лахору, зашли еще в одну мечеть. Мечеть Вазир-хана. Здесь тоже немного людей. Прохладненько, приятно. Строительство мечети Вазир-хана продолжалось 7 лет, начиная примерно с 1634 года во времена правления императора великих моголов Шах-Джахана, того самого Шах-Джахана, известного своим покровительством искусством, который заказал несколько монументальных сооружений, включая Тадж-Махал. Мечеть является символом величия могольского искусства и строительства, символом объединения исламского, персидского и индийского архитектурных стилей. Сейчас мы едем на мото-рикшу. Загрузились. Там девочки еще. В день выезда еще раз заехали на старый рынок Исламабада. Тут очень интересные всякие вещи люди искали, покупали. Завершающая прогулка по рынку Исламабада. Участники докупаются сувенирами домой, я прогуливаюсь с камерой и не перестаю удивляться всему вокруг. Но наше путешествие подошло к концу, остался лишь прощальный гала-ужин. Приехали в ресторан Манал. Он находится на 1100 метров над Исламабадом. И это самое пафосное место здесь. Вообще в Исламабаде. Вот на такой музыкальной нотке и заканчивается поездка наша в Пакистан. Все было очень круто.